Не все знают, что кварцевый агломерат подходит не только для кухонь и ванных комнат. Один из наших интересных проектов — облицовка камина кварцевым агломератом Аварус Горы Кавказа. Этот материал не только выглядит эффектно благодаря глубокому темному оттенку и выразительной текстуре, но и отличается высокой прочностью, устойчивостью к царапинам и простотой в уходе. В итоге получился современный камин, который стал настоящим акцентом интерьера и гармонично вписался в пространство. Как вам такой вариант оформления?